Кілька десятиліть людство змінило ритм буття і життєві пріоритети. Жінки активно будують кар'єру, дітей народжують значно пізніше, а грудьми вигодовують значно коротший термін. Кажуть, це і є однією з причин захворювань молочної залози. Так це чи ні? І як не прогавити в організмі небезпечні зміни? Сьогодні розпитаємо професійних мамологів. Розмова буде корисною як для жінок, так і для чоловіків. Принаймні таке враження склалося у мене після опитування на вулицях Вінниці. Про обстеження молочної залози знають тільки те, що воно необхідно робити після 40 років кожних півроку. Молодим потрібно проходити обстеження кожен рік. І що зараз рак молочної залози дуже і мастопатії дуже зросли взагалі в відсотковому захворюванні. І це перше серед. Рак молочної залози – це перше, що трапляється в жінок, тому його необхідно контролювати. Переважно довіряю лікарям, але обстеження – це щотижневий контроль. До лікаря ж кожного тижня не підеш, чи хоча б раз в місяць, а лікар це раз в рік, раз в півроку. Треба вовремя ходити один раз в рік мамографія. Обов'язково, обов'язково, раз в рік. Є сумніви, допустимо, при мамографії чи ну чи доброякісне, направляють на гістологічне дослідження, тобто беруть функцію цього утворення, вже досліджують під мікроскопом. Ці клітини вже дивляться, чи не злоякісне, чи не доброякісне. Потрібно насамперед проходити профілактичні огляди, які мають кожна людина проходити. І якщо людина виявила якісь симптоми, зразу до лікаря обстеження. Треба ходити хоча б один раз в рік, провіратися. От я про це знаю, але особливо тим людям, у яких є спадковість в родині. От допустимо, що якщо мати хворіла, то вже дочкам треба дуже вже регулярно ходити, навіть два рази в рік. Що вінничани володіють необхідною інформацією, але сьогодні хотілося б розставити правильні акценти. Нам у цьому допоможе наш сьогоднішній гість. Дорогі друзі, ви вже з ним знайомі. Це Богдан Петрович Шевня, головний лікар медичного центру Альта Медика, лікар-мамолог. Я вас вітаю, спасибі, що знову прийшли до нас. Я думаю, що це вже зародження певної доброї традиції повертатися у нашу студію на розмову. Якщо будете приглашати. будемо запрошувати, Богдане Петровичу. Перше запитання таке коротке і вимагає короткої відповіді. Трапилось так, що під час зйомок попередньої програми нам на очі потрапив знімок, рентген знімок чоловічої молочної залози з пухлиною. Хоча за статистику кажуть, що це трапляється дуже рідко. От, чи справді, человекам варто послухать сегодняшнюю программу и сделать по висновки? Во-первых, существует большая масса доброкачественной патологии молочной железы у мужчин, которая называется геника Она проявляется как в молодом юни юношеском возрасте, так и у мужчин уже, скажем, после 50-60 лет. Вот. Ну и соответственно общее количество в среднем каждый год фиксированных случаев рака грудной железы у мужчин порядка 4-6 случаев в новых случаев рака грудной железы. В вашей практике так это оштрафляется? И для в это такой шок, может быть? Ну, многие мужчины просто не знают, что такая патология существует и за грудной железой тоже нужно смотреть. Такие сами угляды, как женка. Ну, не такие, конечно это редкость, но тем не менее, если есть какие-то изменения и Із жалобу, то, звісно, потрібно консультація мамолога. Да. Давайте все таки перейдемо до жіноцтва, тому що воно все таки більш є грубою групою ризику. Е, кажуть, є така точка зору, що взагалі груди в нормі не мають боліти в жодному випадку. Тобто, навіть якщо передмісячними є якісь болісні відчуття, то це може бути сигналом того, що розвивається мастопатія. Чи це правда так? Во-первых, есть индивидуальные особенности шкалы боли у каждого пациента индивидуально, то есть незначительное нагрубание молочной железы у одних может воспринимать ну, одни женщины воспринимают как патологическое какое-то состояние, другие нет. Но если говорить в принципе, то действительно молочная железа не должна в норме как бы, болеть и не реагировать. Некоторая отечность перед месячным циклом это естественный нормальный процесс. Другое дело, когда появляется дискомфорт, болезненность на грубане, который вызывает нет, то есть дискомфорт у женщины, невозможность лечь на молочные железы, Многие спать люди, на, животе. Спят на животе, поэтому данная ситуация уже расценивает как определенная патология. Почему? Потому что вот здесь уже могут быть, пока на первом этапе, это функциональные изменения, но в дальнейшем эти функциональные изменения могут привести уже Органічних змін в виді образування кіст або увеличення певного вже количество жилесті ткань як... і так далі. І зв'язано це, звісно, з дисгормональним состоянням. Коли і як правильно проводити самообстеження і чи можна йому довіряти? Тому що багато хто каже, що краще піти до лікаря, ніж в ванні скажем, обстеживать самостоятельно себе. Если говорить, нужно разграничить контингенты, да? то есть нужно говорить о молодом возрасте и о более зрелом возрасте. То есть женщинам до 40 лет, конечно же, очень полезно самообследование, проведение самообследования. В большей части, почему? Потому что в этой возрастной категории чаще, чаще выявляются доброкачественные патологии, вот, которые иногда требуют и хирургического лечения. То есть, если мы говорим о выявлении какой-либо патологии, то она чаще всего доброкачественная, и она с помощью самообследования ну, чаще всего и выявляется. Что говорит, если мы говорим о более взрослой категории? После 40. Да, то в данной ситуации мы не должны основываться сугубо на самообследовании мы здесь должны доверять уже дополнительным методам исследования, в частности проводить маммографический скрининг. То есть проведение маммографии раз в год в этой возрастной категории. От 40 и до 60 лет. Почему женщинам до 30 радят УСД, а после 40 уже только маммографию? Это связано с физиологией строения молочной железы, так как железистая ткань, фиброзная железистая ткань составляет большую часть железы в молодом возрасте, а после кормления грудью и уже окончания этого периода происходит замещение железистой и фиброзной ткани жировой тканью. И поэтому на рентген снимках рентгенологических ткани ткань она становится более прозрачной и соответственно выявление тех, той или иной патологии лучше читается именно на рентгенологических снимках. И что мы прежде всего ищем на рентгенологических снимках? Это наличие маленьких пятнышек, то есть, так называемых микрокальцинатов, которые могут быть э, как бы первым, первым звонком к тому, что здесь может образовываться опухолевый процесс. Между прочим, что в таком состоянии, например, начальных проявлений опухолевого процесса, период от, начала, от начальных проявлений, когда мы можем выявить микрокальцинаты, до клинических проявлений, например, когда уже опухоль будет пальпироваться, порядка там одного полтора сантиметра происходит иногда от 3 до 15 лет. то есть женщина может ходить с этим образованием да, и не замечать поэтому здесь пальпация не всегда нам дает достоверный результат Женкам до 30 треба ходить до мамолога, как часто? Ну, обязательно. Почему нужно? Потому что, во-первых, есть еще тенденция такая, что на сегодняшний день рак молодеет. Тоже это нужно говорить, что уже не редкость, когда заболевают женщины в 30-35 лет. Это такая патология, которая настораживает, это такая тенденция. Вот. Ну и второе, второе что все-таки коррекция гормонального фона. Зачастую наши женщины живут в, такой, в таком ритме психоэмоционального напряжения. Вот. И это, хочем или того, не хочем, это всегда вызывает дисбаланс гормональный дисбаланс, кроме того вредные привычки. И мне кажется, зачастую женщины очень много берут функций на себя, на свои плечи. Вместо того, чтобы их как-то взваливать на плечи мужчин, они пере, пере, на себя взваливают эти функции. И это тоже косвенно через гормональный дисбаланс уже влияет уже, конечно же, и на состояние уже внутренних органов, в том числе и молочной железы. Мастопатія може бути першим кроком, якщо вчасно не помітити, не звернутися до лікаря, не лікуватися, Може бути першим кроком до більш важких ускладнень. Ну, мастопатія на сьогоднішній день е, нужно понимать, что есть две формы мастопатии. Это диффузная форма, то есть, если изменения молочных железей одинаковые справа и слева, и очаговые формы мастопатии. Вот очаговые формы мастопатии это те формы мастопатии, которые могут приводить к возникновению злокачественных патологий. То есть наша задача, звісно ж, якщо ми виявляємо ачего мостопатії, ми їх дообслідуємо, і ті оговоті, які тривають конечно звісно вовремя проперувати. Тоді все буде добре. Богдан Петрович, в другій частині програми ми поговоримо про більш складні випадки і про те, як з цим боротися, поки що пропоную переглянути відеоматеріали, які ми нещодавно відзняли у вас в клініці. Готуючи цей матеріал, ми хотіли використати чимало цифр та медичних обґрунтувань. Хотіли присоромити тих, хто зволікає з діагностикою і ризикує. Натомість зустріли в клініці двох жінок, чиї історії набагато красномовніші за будь-яку статистику. Того дня Ірина спеціально приїхала з рідної Хмельниччини. На перший погляд, вона видалась нам дещо ексцентричною. Сама попросилась на інтерв'ю, не приховувала подробиць. Кілька місяців Ірі безрезультатно лікували неіснуючу кісту, а потім у Вінниці нарешті поставили правильний, але шокуючий діагноз рак. Вона поборола його і стала сильнішою. Лікар мене обстежив і сказав, що це не кіста однозначно. Що тільки коли він мене оглянув, тільки він сказав, що це не кіста, це новоутворення, але треба брати пункцію, треба знати, що це таке. Я прийняла вісім хімій, мені зробили операцію. От і в мене ще вперед лучева терапія коли є лікар, який тобі говорить, що все буде добре, і це дійсно це багато що значить. Я не знаю, я, сьогодні я приїхала до нього навіть на обстеження, просто як до людини. От прийти, я була в Вінниці, я зайшла до нього просто привітатися. Я сторонник завжди того, щоб пацієнт знав правду. Тому що бутує таке мнення, що давайте не будемо говорити, що таке заболівання і так далі. Я противник цього, тому що якщо ми будемо скривати і обманувати пацієнта, ми не отримаємо в своих рядах помощника в борьбе с этой болезнью. Потому что очень много зависит от пациента, от его настроя внутреннего. И мой опыт свидетельствует, если пациент доверится врачу, он будет соблюдать рекомендации, сам будет открытым, идти вперед, быть активным в своей жизни, поменять свою жизнь, то и результат такого лечения не гораздо лучше, чем мы даже и ожидаем. Наша друга героїня перенесла операцію 10 років тому. Лікарі не змогли зберегти їй молочну залозу, але зуміли врятувати життя. Відтоді і дотепер Лідія Васильівна регулярно відвідує кабінет протезування і веде звичайний активний спосіб життя. З чоловіком та дітьми відпочиває на природі їздить на море. В принципі, я вже ходжу із цим протезом. Це вже 10 років. Купальник у мене є. В принципі. Все нормально я їздила два рази на море і була в купальнику і купалася в цьому купальнику. Всім жінкам я бажаю ті, що прийшли таке не падати духом, бодритися здоров'я, звісно. До послуг пацієнток білизна українського та німецького виробника, достойної якості і в асортименті. И еще мы можем предложить специализированные маечки, которые можно использовать как для домашнего обихода, и также их можно использовать и в повседневном ношении, и даже для работы. Все наши пациентки, по крайней мере, стараются вести активный образ жизни, потому что это их здоровье в первую очередь, и это их комфорт, это их уровень жизни. Насправді будь які випробування долі можна подолати, якщо не упускати рук і вірити. Доведено нашими героинями. Маю сподівання, що наш сюжет переконав вас у тому, що рак молочної залози це не вирок, це діагноз, з яким можна боротися і з яким можна продовжувати жити. В нашій студії з'явилася ще одна гостя. З задоволенням представляю вам Анну Лисенко, консультанта з протезування медичного центру Альта Медика. Я вас вітаю. Хочеться зробити місточок від попередньої частини програми. Ми говорили про більш легкі форми захворювань молочної залози, але є таке захворювання, як рак. І Через везде можно сберечь тылюдине орган, когда можно, а когда, ну скажем, в каких выпадках, это не реально. Ну, Во-первых, зависит от размера опухоли, чем раньше мы выявим образование, тем больше шансов оставить молочную железу в целостности. Второй момент это локализация самой опухоли, потому что, например, опухоль если локализуется непосредственно около сосковой зоны или во внутренних квадрантах иногда в таких ситуациях тяжело сделать органосохраняющую операцию поэтому от этого и зависят э, те методики оперативные хотя я вам скажу что сегодня на сегодняшний день мировая тенденция тенденция в области к тому что выполняются и выполняются в области в основном в большей части свои органосохраняющие операции вот если взять соотношение, то порядка 70% выполняются органосохраняющих операций, лишь 30% выполняются уже радикально по удалению молочной желези. Понятно, я так розумію, що ви приходите на допомогу жінкам, коли орган не вдалося зберегти. От ви прийшли до нас не з порожніми руками. Що це за протези? В яких випадках і які, е, ви пропонуєте жінкам? Якщо була сделана операция, уже не удалось сохранить железу. В этом случае женщина может благодаря государственной программе вде да она действует получите лифы протезы и рукава если это нужно ну вот немножечко подробнее значит вот протезы молочной железы это экзопротезы то есть протезы внешние которые вставляют крепятся на тело с помощью специализированного лифа в этом лифе имеется специализированный карманчик, вот таким вот образом это делается. Я сейчас покажу. Вот. И вот мы имеем. Женщина сручно в принципе. Да, женщинам очень удобно. Раньше этого не было. Раньше там использовали семена льна, еще какие-то семена разнообразные. Сейчас это все довольно таки, и скажем, скажем так, и доступно, и цивилизованно. Мы в нашем центре выдаем. Протезы и лифы, которые изготавливаются у нас в Украине, в Киеве, центром артез, очень хорошего качества. Вот. Людина может вести активный способ життя. У нас есть люди, которые да. постильно занимаются спортом. Разумеется, женщина может вести активный образ жизни. Для этого она может себе приобрести дополнительно протез. Вот такой вот протез это немецкого производства. Чем он отличается? Он облегчен и он имеет ребра жесткости. За счет этого он держит свою форму и он легче, и за счет этого можно заниматься спортом. Также такие протезы рекомендованы тем, у кого проблемы с сердцем и кто перенес лучевую терапию. После, сразу после операции хотелось бы вот еще обратить внимание, что вот эти протезы, женщина может использовать через 2,5-3 месяца после операции. Сразу после операции рекомендованы вот такие вот протезы. По сути дела, это медицинская вата. И вот такой вот лифт к ним можно подобрать. То есть он более удобен, потому что он застегивается спереди, поскольку рука еще может плохо действовать. Вот такой протез с таким лифом можно носить сразу после операции. Психологічна підтримка жінки, як відбувається, тому що ну, все це, скажімо протезування це одна частина проблеми, але психологічно жінці, напевно, важко звикнути до нового стану. Треба відвідати психолога. Якщо говорити про реабілітацію, питання протезування це один із найбільших, можна сказати. Я ще просто добавлю немножко, не обязательно женщины, которые які перенесли повне удаление органу. Мы говорим о протезировании и делаем протезирование женщинам, которые частично, допустим, делали квадранты, то есть есть разница в размерах молочной железы. И здесь тоже мы проводим протезирование таких женщин. Есть специальные определенные полоски, ну, множество есть способов, разных способов, для того, чтобы скоррегировать размер молочной железы. Что касается психологической реабилитации, ну здесь нужно сказать, что вопрос, он связан с тем, прежде всего, это волонтерской деятельности э, таких же переполевших женщин, которые могут поддержать. Ну, открыто скажу, что наш центр, к сожалению, не может охватить все, взять необъятное. Да? Ну, говорить о том и о том посоветовать, куда можно обратиться, и вопрос психологической помощи, если кому требуется, то эти вопросы мы как бы можем подсказать, хотя непосредственно этими вопросами мы не занимаемся. На сегодняшний день мы являемся единственным центром в области, который обеспечивает бесплатным протезированием женщин, которые перенесли удаление органов. Вот. Каждая женщина может бесплатно раз в полтора года получить бесплатно специализированное белье и протез молочной железы. Вот это государственная программа пока она действующая, пока она финансируется, и как бы каждая женщина, которая переболела этим недугом, может получить такое изделие. Что до догляду за этими протезом, Я уже почула, что раз в полтора года, я так понимаю, их нужно заменять. Их нужно менять по той причине, что э, женщина у нас человек живой, меняется. И за счет этого протезы тоже нужно подбирать сообразно состоянию женщины на данный момент. Что касается ухода, уход в принципе очень легкий. Ну, белье, мы все понимаем, как ухаживать. Протезы просто моются и все. То есть никакого специализированного ухода какого-либо они не требуют. На самом деле, чего боится протез? Боится протез мелких каких-то плотных крошек или пылинок и так далее. Поэтому... Его нежелательно там песок или там, то он упал, он лопает вот эта пленочка, и когда силикон начинает. Да. Ну, он, он, он боится Я, может быть, еще об одном э, факторе расскажу. Это еще один этот, Пусть такой, рукав, там, да, лимфорукав. Для чего и почему он используется? Но э, когда делается радикальная операция, удаляются подмышечные лимфоузлы. И вот э, подмышечные лимфоузлы, это те как бы коллекторы которые воспринимают лимфатическую жидкость от, от верхней конечности, от пальцев, да, от предплечья, плеча и так далее. И в силу того, что лимфатические коллекторы удалены, лимфоузлы, и новые коллекторы, новые как бы, сосудики еще не проросли, очень часто бывает, особенно когда женщина дает преждевременную нагрузку на зону операции или она бывает после лучевой терапии, бывает фиброзирование этих сосудиков, усугубляется отек. Или бывает такое, что женщина бывает переболеет рожистым воспалением. То возникают такие лимфостазы верхней конечности. И для лечения таких лимфостаз используется специализированный вот такой рукав. Эти рукава имеют определенные размеры, они тоже подбираются индивидуально, меряются. И они способствуют тому, что они сжимают, то есть они имеют эластичность, да, то есть они сжимают, способствуя тем самым, чтобы лимфатические по лимфатическим сосудикам кровь попадала все-таки в венозную сеть, и через венозную сеть уже эвакуировалась дальше. То, что нужно женщине предоставить для того, чтобы вот получить вот это все бесплатно нужно получить по месту жительства справку ВКК, это врачебно-консультативная комиссия. В своей, где вот она проживает, потому проживания. что, да, потому что женщина после операции там должна стать на учет. Она получает эту справочку, делает ксерокопии паспорта, кода пенсионного удостоверения, если уже пенсионный возраст, и со всем этим обращается в СОБЕС по месту жительства. Собеста говорят попроще, а вообще это звучит управление труда и социальной защиты населения. Опять же, это все по месту жительства. Там ей выдается направление на протезирование. Вот с этим направлением женщина обращается к нам. И, и у, у вас некоторых затримок? Нет. Получение в день обращения. У нас всегда есть некоторый запас, склад, скажем так. Вот человек обратился сегодня, и сегодня же он все это получил. На месте, Без каких-либо проблем. После такой операции женщина має якось змінити режим життя, можливо, більше спостерігати за своїм здоров'ям, частіше звертатись до лікаря, якісь рекомендації. Ну, і полог, я скажу. скажу, жінки, які тож недуг раком мали ось не жиза, це прийшов не приговор. І іногда це для жінки дається така как якби бы, встряска організму, когда женщина полностью переосмысливает свою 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 жизнь. и начинают вести совсем другой образ жизни. И ни в коем случае женщина не должна на себе ставить крест. Она должна полноценно, активно жить. И вот эта продукция, она помогает этому всему. Вот. Она должна посещать спортзал, она должна вести активный образ жизни. Между прочим, один из факторов профилактики рака – это дозированная физическая нагрузка. Ежедневная часовая ходьба Уменьшает риск заболеть раком молочной железы в два с половиной раза. Проблема нашей жизни, и рака, в том числе, это гиподинамия. Хотелось, да, да, хотела, да. Бы, да, хотела бы добавить в том смысле, что жизнь не заканчивается, жизнь продолжается, и иногда она становится даже более яркой. И вот в связи с этим хотела бы обратить внимание еще на вот этот лист, который, да, который мы, не, не, как скажем, не осветили. А это белье немецкое. Естественно, все белье тут невозможно представить. Вот. Но это такой яркий пример, что может быть и по-другому. То есть можно себе, можно себе позволить достаточно разнообразную одежду. И вот многие женщины считают, что если операция произведена, все, теперь нужно все носить только под горло. Только все там с длинным рукавом и никак иначе. Нет. Есть... Современно рынок предлагает очень большое разнообразие как лифов, так и разнообразных маек, купальников. То есть то, что можно носить и в чем это абсолютно незаметно. Нужно только потратить какое-то время на то, чтобы это вот правильно подобрать. Я думаю, много кто просто не знает. Треба да, за правильными адресами, и чтобы рассказали и проконсультировали. Не знают о том, что такое существует. Вот хотелось бы, чтобы наши женщины чувствовали себя и красивыми, и счастливыми, и несмотря на, на, на все вот эти вот перенесенные беды, скажем так. На останок, на все оптимистичной ноте, мы, наверное, будем завершать программу. Побажания от Вас для наших глядачей, и особенно Ну, я еще раз повторю, что я хочу всех женщин сказать, прежде всего, что если кого-то застал этот недух, не думайте, что это приговор. Это возможность поменять свой образ жизни. И в этом, в этом изменении победит, победит этот нелегкий недух. Я хочу, чтобы вы всегда были здоровы, улыбчивыми и активными. А вид вас поважание. Да, присоединяюсь к всему, что сказал Богдан Петрович. Еще хочется сказать, что только тот, кто верит в себя, тот, кто активен, тот, кто продолжает вести активный образ жизни, если он был до операции. Если не было, значит, надо таковой обрести. И те женщины всегда будут на высоте, всегда будут уверены, и все у них будет хорошо. Приходите к нам, мы вам поможем в этом. Додати можу лише лише одне: борітися і поборете. І дивіться на життя світлим поглядом, оптимістично. Я дякую вам за те, що прийшли. Дякую вам за ваш просвітницький труд і за вашу щоденну працю і нашим глядачам. Бажаю повернутися до нас за тиждень з новими емоціями. Ми будемо чекати. Пасиві, що прийшли.